Якщо ви хоча б раз тупили сусідів або власний ремонт, то ні за що в житті не забажаєте повторення ситуації. Коли ж страждати від водної стихії ще не доводилось, то просто уявіть собі наслідки такої повені. Тож сьогодні говоритимемо про принцип роботи системи захисту від потопу. Принцип роботи системи простий. прост. Попри протічки води, вода тече понязу, тобто по полу. Вона потрапляє на датчики. Датчик идет сработка и дает сигнал на контроллер. Контроллер, в свою очередь, дает сигнал на краны. В свою очередь, краны перекрываются. Перекрытие идет и холодной, и горячей воды. Тем самым мы останавливаем весь процесс утечки. Что варто знать споживачеви під час выбора системы защиты от потопа? При выборе системы потребителя обязательно надо знать диаметр труб, которые выходят, то есть это основной ассортимент 1 вторая, три четверти, иногда используют дюймовый экран. Также количество датчиков. Что, для чего это надо знать? Это возможные места протечки. Это санузлы установка, под мойки, под стиральные машины, посудомоечные машины и так далее. И дальше уже независимо от данной задачи мы выбираем контроллер, который будет управлять данной системой. А щодо різновидів системи захисту від потопу, які вони бувають та в яких приміщеннях можуть монтуватися, системи можуть бути проводні і безпроводні. І основна модифікація, коли люди вже почали робити ремонт і у них є можливість на проводну систему розкидати кабеля і делать підвод каждому кабелю, кожному датчику провод, тоді вибираємо систему проводну. Если ремонт делается непосредственно в туалете или ванной, там где идет стояк, а во всей квартире уже как закончен, тогда мы выходим с этой ситуации с помощью беспроводной системы. Монтируем краны, ставим датчик, сами ставим контроллер, а датчики раскидываем где нам удобно, и они по радиосигналу выполняют ту же функцию, что и проводные. В зависимости от выбранной системы будут и разные системы живления. Для бездротовых используем 12-вольтную, ж от электромережи. Однако не турбуйтеся, оба однаково безпечні. При использовании системы мы рекомендуем ставить диф-автомат, который в свою очередь защитит человека от поражения электрическим током. Это не более опасно, чем использование какими-то бытовыми приборами, холодильник, стиральная машина и так далее. Если все же и авария осталась, то диеты слит так. Надо снять, отключить контроллер, убрать причину протечки, выяснить, какая там произошла. После этого мы протираем насухо податчики, включаем контроллер, и краны автоматически открывают и дают подачу холодной и горячей воды. Завдяки системі захисту від потопу ваше життя не зміниться докорінно, але на декілька турбот в ньому стане менше. Адже застрахуватись завжди дешевше, ніж боротись із наслідками лиха. Гарного вам ремонту.